А теперь now we return to logic. Let's say that a good number is divisible by 2 or by 3. Хорошее число – это число, которое делится или на 2, или на 3. Not in two hands. А простые числа не делятся… Почему эти простые? Нет, да. Простые числа не делятся на те и другие, но кроме двух. То есть простых чисел есть только два хороших. 2 и 3. А 5 уже не делится ни на 2, ни на 3. 7 не делится ни на 2, ни на 3. То есть нельзя брать 6. Нет, 6 тоже хорошее. But you or. Или, you said or. Or means that it's not exclusive or. Это означает, что когда мы говорим или, это в данном случае обычно, хотя бы одной. By two or by three is just хотя бы на одну из чисел 2 и 3. То есть обычно это в математике, конечно, когда говорят, что или вы там то или все, тогда имеется в виду, что это одновременно невозможно. Но в таком выражении x делится на 2, или x делится на 3. Можно посчитать число, которое делится на 2, посчитать число. Divisible by. И вычесть число. 2 or. Вычесть число, которое делится на 6, потому что их посчитали по 2 раза. Divisible by 4. If you have some solution, can you complete the answer? Сейчас, на 4 или на 3? From what to. We again are looking for 2-digit positive integer. How many good 2-digit? If you have counted this, the next question is число, которое не делится ни на 2, ни на 3. X not divisible by 2. And одновременно надо было, чтобы оно не делилось. Чётные числа мы изобразили так условно. Numbers that
by 3. Мы так символически рисуем такие круги. Например, число 10 будет где? Where the number 10 is? The number 10 is the... Here. Because it's divisible by 2, but not divisible by 3. And here? Examples. So the numbers divisible at the same time by 2, they are in the green line, and by 3, they are in the red line. So for example, 6, and next one will be which? Oh no, 6 is not 12, it's an integer, sorry. So we should start with 12. And the next one is? Is 12. And the next after 12? 18. And the next? And just an example here. So here are numbers divisible by 3, by not by 2. So what are the examples? 15. 15 делится на 3, а на 2 не делится. Поэтому его записываем сюда. Понятно? Сейчас, давайте мы спросим народ. Вот, например, какое число вы сюда попадете? Можете принести пример? Нет. Не на 2, но на пример. Ну, какое первое такое число? Ну, если начинается двузначно, то это какое будет? 11. So that's a kind of classification of all two-digit integers. There are two, делящиеся на 2, делящиеся на 3. Здесь, которые делятся и на 2, и на 3, то это как бы end. Делится на 2 и делится на 3. А те, что нас интересуют, это и те, и другие. Вот это or. Или вот то, что мы называем good numbers. Вот надо посчитать, сколько их. И сколько? So how many of them? These numbers are, there is 14, 5 numbers. Because so we already have counted these numbers, yes, divisible by 2. And the answer is 45. And here? And we counted also the number divisible by 2 and divisible by 3. Just independent of 2, just this one. And so this is a number that are divisible by 6. Yeah, if the number is divisible by 2 and 3, it means it's divisible by 6. Yes. And how many of them do we have? There is 9 numbers. Now we make a group of 6. Yes. Group of 6, there is one. Yes, one number that divisible is divisible by 6. And so we just count the number of these groups. We can divide. Divide by 15 and we should divide by 6. By 6, sorry. And then we get 15. So here we have in this box we have 15 numbers. So now the question is how much do we, how many do we have in the, it's called union. Yes. So let's say this is or, or let's say called union, объединение. Объединение. Нам по-русски говорят, это множество чисел, делающихся на 2, это множество чисел, делающихся на 3, а это их объединение. А пересечение это по-английски как будет, вы знаете? Нет. Значит, это будет intersection. На самом деле, intersection вообще означает пересечение. Если одна дорога пересекает другую, то это тоже можно сказать intersection. But this is counted two times, and we need to minus 15 because this is counted two times. Мы складываем числа здесь и здесь, но при этом это считается важно. Чтобы это скрепить суммой, надо один раз вычесть. 45 плюс 30 минус 16, это 60. Сейчас, wait. So is it clear? Понятно, как мы получили 60? Да. Понятно. Хорошо. Ну давайте для разнообразия. Вторая задача состоит в том, что считать числа, которые не делятся на 2 и не делятся на 3. То есть они должны быть вне вот этого круга и вне вот этого круга. То есть это реально вот те, которые вот здесь. So how many of them
do we have? Okay, just say it. 30. So we have 30. Why? In English, please. Why do we have 30 of them? Я могу вычесть. Can you say in English? Why there are the 30 numbers in this zone, in this green zone? You want to subtract. How do you count the number? The green zone is something outside this. Ну скажите по-русски, я пытаюсь перевести. Ну смотрите, вот. Look here. Вот в этих двух зонах, которые, ну, два объединения. В объединении этих двух областей. In the union of these two regions. Всего 60 чисел. We have not. In total, we have 60 integers. 60 numbers. А всего у нас должно значить 90. А всего у нас, we have the total number of integers is 90. А 90 минус 60? Therefore, we need to subtract this part, 60, from the entire thing, which is 90. And so we get the second computation is 90 minus 60 is 30. Okay. По-русски это называется формула включения-исключения. И по-английски тоже называется inclusion-exclusion formula, I think. But they're just the idea if you want to count something, the union of the formal way to write it, just the number of elements in the union. Or in English, they also write strange thing. This is just a sign of number. So when there's a number of elements in the set, they just write like this. So the number of elements in the union, we need to add the number of elements in A, in B, and what should we do to finish? Yeah. And minus. Minus. A B. Number of elements in the intersection. So in our example, we count the number divisible by 2, by 3, and subtract those which are counted twice, which are divisible by 6. In the English notation, it's minus intersection. Ребят, вот эта решетка, она на самом деле не только в английском, она потихонечку начинает и в русском употребляться. И на самом деле, если подумать, это очень удобно. То есть, на самом деле, это, я думаю, постепенно станет и русским обозначением. Это просто нормальное понятие – количество элементов. Ну, на самом деле, это не так все просто. Потому что когда по-английски, по-русски мы пишем, я не знаю, там, в доме номер 6. А американцы, англичане, это вообще такого символа не знают. У них в клавиатуре вот. В русском имеется такой символ, который как-то вот так, например, изображается. Знак ноль. А на английских пишущих машинках и в стандартных символах компьютера такого у нас никогда не было. И, соответственно, они пишут просто, я не знаю, number 10, Downing Street. So, номер дома они потом означают вот так. Поэтому для них эта решеточка просто читается к нам. И неудивительно, что они число элементов множества обозначают так. По-русски, тогда уже если систематически это переводить, надо было бы писать вот так. Нет. Но, но так никто не делает. Такого обозначения никогда еще не делал. А мы хитрые. А мы запомним, что вот это количество элементов. Мы можем сохранить свой номер и вот это вот использовать в смысле количества элементов. Еще, кстати, это называется, вот этот символ называется по-английски хэш. Символ. Хэш. Решеточка и хэш вообще что-то штать. Шинковать, разрезать на куски и прочее. В программировании бывают специальные хэш-функции.
это как бы такое, скажем, по каждой фамилии вычисляют какую-то такую строку символов, которая ее кодирует. Так что разные фамилии обычно соответствуют разным. Хорошо.